Здравствуйте! В наших предыдущих видео мы неоднократно касались темы технического устройства современных слуховых аппаратов. Но редко мы обсуждали вопрос, касающийся, можно сказать, сердца слухового аппарата, а именно цифрового звукового процессора. Именно это тема нашего сегодняшнего видео. Итак, прежде чем перейти к вопросу обсуждения центрального объекта нашего внимания, мы немножко поговорим и вспомним, как же устроены современные слуховые аппараты и не только современные. Итак, обязательными компонентами любого слухового аппарата являются несколько частей. В частности, микрофон, усилитель, звуковоспроизводящая часть, то есть ресивер, иногда мы ее называем телефон. Ну и, разумеется, все эти компоненты должны снабжаться энергией. Следовательно, батарейный отсек и элемент питания в различном варианте, либо аккумулятор, либо батарейка, являются обязательными компонентами любого слухового аппарата. Следует отметить, что даже цифровые современные слуховые аппараты не лишены аналоговых компонентов, о которых я уже сказал. В частности, микрофон, телефон или ресивер слухового аппарата – это, безусловно, аналоговые компоненты. Следовательно, нужно отметить, что все эти компоненты так или иначе присутствуют как в цифровом, так и в аналоговых слуховых аппаратах. Об этом следует помнить. Что же происходит на каждом этапе обработки, восприятия, трансформации звуков? Давайте попробуем с вами разобраться. Итак, звуковая волна поступает на микрофон слухового аппарата, в котором происходит первый этап преобразования этой информации. Звуковая волна трансформируется в электрический сигнал, аналогичный по своим характеристикам, по частоте, по амплитуде и так далее. Именно поэтому такой вид преобразования называется аналоговым. Что происходит дальше? Электрический сигнал приближается к тому, что я назвал сердцем слухового аппарата, цифрового слухового аппарата, то есть цифровому процессору. И здесь мы должны отметить, что для цифрового звукового процессора электрический сигнал и его параметры являются непонятным языком. Следовательно, должен быть еще один компонент, который объяснит процессору, что мы от него хотим. И таким звеном является аналогово-цифровой конвертер. То есть это своеобразный переводчик с аналогового языка на цифровой. Далее сигнал поступает в цифровой процессор, в котором происходит все многообразие преобразований, обработок и так далее, которые мы можем себе представить и даже не можем в каком-то объеме представить себе в современном слуховом аппарате. Что же является самым важным в этих процессах? Следует отметить, что слуховой аппарат прежде всего это устройство для коррекции слуха, это прежде всего усилитель. И то, насколько качественно и правильно слуховой аппарат выполняет свою основную функцию, от этого, собственно, зависит качество дальнейшего слухопротезирования. Разумеется, существуют дополнительные функции, такие как шумоподавление, как система многодиапазонных направленных микрофонов, огромное количество систем, включая беспроводные технологии, но центральным звеном по-прежнему остается процесс усиления в слуховом аппарате. И вот в этой связи я немножко хотел порассуждать на тему, почему же так важно использовать цифровые, нелинейные так называемые слуховые аппараты, и почему не всегда нам удается использовать аналоговую технологию или старый подход к коррекции слуха. Давайте вспомним, что большинство пациентов, которые обращаются к нам, это люди с нарушением слуха сенсоневрального типа. И разумеется, среди наших пациентов есть и люди, страдающие смешанным нарушением слуха, и в редких случаях это люди с кондуктивным нарушением. Так вот, если мы касаемся сенсоневрального нарушения слуха, то, пожалуй, это самый сложный тип нарушения, поскольку он касается наиболее сложно устроенной части нашего слухового анализатора, то есть внутреннего уха, проводящих путей и так далее, в зависимости от типа сенсоневральной тугоухости. Что же происходит у пациентов с такой патологией? Прежде всего, происходят изменения на аудиограмме. Повышаются пороги слуха, ухудшается звуковая чувствительность. Причем она ухудшается в наиболее общем случае довольно характерно. Чаще страдают высокие частоты, в меньшей степени страдают средние и минимально страдают низкие частоты. То есть аудиограмма имеет так называемый нисходящий тип.
Помимо порогов слуха, нам не следует забывать еще об одном параметре, так называемом уровне дискомфорта. Наиболее простым образом это можно объяснить так. Это максимальная интенсивность или громкость звука, на уровне которой сигнал становится громким, но неразборчивым. Мы хорошо знаем, что иногда у людей с нарушенным слухом возникают проблемы восприятия громких звуков. Громкие звуки, несмотря на их очевидность, на их ясность, они иногда звучат очень неразборчиво для этих людей. То есть, другими словами, наибольшую разборчивость человек получает в случае, когда громкость соответствует его потребностям. То есть, если мы говорим слишком тихо, человек нас не слышит. Если мы говорим слишком громко, разборчивость также ухудшается. Поэтому задача собеседника – попасть в определенную так называемую область комфорта нашего пациента с нарушенным слухом. Так вот, в случае со слухопротезированием, со слуховыми аппаратами, эта функция по коррекции, правильной коррекции громкости полностью ложится вот на это центральное звено нашего слухового аппарата, на цифровой звуковой процессор. Именно там происходит различный тип усиления для различных типов входящих сигналов. Другими словами, тихие сигналы усиливаются чаще всего в большей степени. Громкие сигналы усиливаются минимально, комфортные усиливаются так, чтобы они звучали наиболее естественным образом, так же, как для человека с нормальным слухом. Вот это вот различная степень усиления различных по интенсивности входящих сигналов называется нелинейное усиление. Это именно то, чего нам не хватает в аналоговом аппарате. С другой стороны, я хочу оговориться сразу, существуют, безусловно, аналоговые слуховые аппараты, которые также снабжены системой нелинейного усиления. Но дело в том, что с использованием цифровых слуховых аппаратов мы имеем доступ к многоканальной системе усиления. Другими словами, на различных частотах мы можем давать различные усиления, причем независимо для тихих, нормальных и громких звуков. И это очень важно, потому что слуховые аппараты такого типа не только осуществляют общее усиление, они осуществляют коррекцию громкости. И таким образом тихие звуки звучат как тихие, нормальные как нормальные, громкие как громкие, но не дискомфортные. Вот в этом, я бы сказал, и заключается основная задача современного цифрового слухового аппарата. И надо отметить, что чем большее количество каналов в нашем слуховом аппарате, тем более индивидуально, тем более четко мы можем это делать. Тем в большей степени звучание будет подстроено и скорректировано под нарушение слуха данного пациента. И тем более естественным образом слуховой аппарат, конечно же, будет передавать громкость о окружающих нас звуках, а это, в свою очередь, приведет к максимально качественной разборчивости. При этом следует понимать, что количество каналов в современных слуховых цифровых аппаратах может быть разное. Бывают трехканальные аппараты, бывают 5, 10, 15. Некоторые производители заявляют даже о том, что в их слуховых аппаратах до 48 каналов компрессии или каналов нелинейного усиления. К этому следует тоже относиться довольно критически, потому что надо понимать, что каждый производитель под понятием канал подразумевает несколько разные события, несколько разные моменты. Так вот, прежде всего следует отталкиваться от того, что канал – это частотная область, в которой возможно независимое усиление для тихих, нормальных и громких звуков. А с другой стороны, некоторые производители, которые заявляют, что у них 48 каналов, говорят всего лишь навсего о отдельных частотных полосках, в которых не происходит независимого усиления. Поэтому вот здесь должно быть четкое разделение. И нужно отличать истинные каналы от так называемых псевдоканалов. Это исключительно такие технические вопросы. Но тем не менее, я об этом говорю к тому, чтобы пользователи слуховых аппаратов не всегда ассоциировали качество звучания только с количеством каналов. В общем случае, разумеется, да, чем больше количество каналов усиления или каналов компрессии, тем более качественно работает слуховой аппарат. Но не всегда следует считать, что если в аппарате 48 каналов, то это самый лучший слуховой аппарат однозначно. Продолжая разговор о сердце нашего слухового аппарата, будем рассуждать на тему таких систем, как шумоподавление в частности. Тоже довольно интересная тема, особенно с учетом того, что в современной практике используется значительное количество различных концепций дифференцировки речи и шума.
И на самом деле вот первый этап работы этой системы действительно в этом и заключается. То есть если мы хотим выделить речь и подавить шум, то мы должны каким-то образом, точнее слуховой аппарат должен иметь какие-то алгоритмы, которые прежде всего позволяют дифференцировать два вот этих момента – речь и шум. И на самом деле современные слуховые аппараты справляются с этим довольно успешно и с разным уровнем, я бы сказал, интеллектуального качества этой процедуры. В частности, речь – это очень сложный акустический сигнал. И прежде всего он сложен не потому, что в его состав, точнее в состав речи входят различные компоненты по частоте. Речь очень вариабельна по амплитуде. Если мы возьмем, например, любое слово, ну скажем слово «машина», вот в этом слове «машина» огромное количество компонентов, различающихся по громкости. То есть существует даже такой термин, как амплитудная модуляция. Вот речь, она очень вариабельна, очень разнообразна по вот этой амплитудной модуляции. И это тот параметр, который проще всего зафиксировать слуховому аппарату. То есть если слуховой аппарат, точнее его процессор, распознает максимально вариабельный по амплитуде сигнал, он считает, что это речь. Если мы обратим внимание на любой шум, то амплитуда шума, она довольно монотонна. Шум – это не слишком вариабельный сигнал, хотя внутри этого шума может быть огромное количество компонентов, которые различаются и по амплитуде, и по частоте. Но если мы в целом берем шум, ну скажем, шум подъезжающей машины, мы можем обратить внимание на то, что шум медленно нарастает, потом также медленно он затихает. Кто-то может подумать, что машина промчится мимо нас слишком быстро, и этот шум быстро нарастает и быстро стихает. Это, с одной стороны, так, но с другой стороны, если, скажем, 5 или 10 секунд времени мы разобьем на небольшие отрезки, в рамках каждого отрезка мы осознаем или придем к выводу, что уровень шума не существенно меняется. Именно это является критерием для слухового аппарата, для того, чтобы охарактеризовать данный сигнал как шумовой. Более того, следует отметить, что наиболее совершенные модели современных слуховых аппаратов имеют возможность ориентироваться не только на амплитудную вариабельность сигнала, но также они способны определять такие компоненты речи, как фонемы. Другими словами, слуховой аппарат интеллектуально сам распознает речь по характерным компонентам. Вот это коротко о том, как работает система, как работают системы шумоподавления в современных слуховых аппаратах, то есть внутри вот этого сердца аппарата, внутри процессора. Я не побоюсь этого слова, я неоднократно его уже повторял. Еще один момент, о котором бы хотелось сказать, момент, который очень существенным образом влияет на качество восприятия, разборчивости речи в шуме, это, конечно же, система микрофонов, которые полностью контролируются цифровым процессором. Надо сказать, что системы микрофонов работают в современных аппаратах абсолютно автоматически и сами меняют направленность в зависимости от ситуации, в которой оказывается пациент. Или, правильно сказать, пользователь слухового аппарата. Ну, скажем, если человек находится в тихой обстановке, то микрофон находится во всенаправленном положении, и звуки со всех сторон одинаково хорошо воспринимаются. Если же человек оказывается в шуме, процессор дает команду микрофонам для того, чтобы они перешли в более направленный режим, и таким образом область перед нашим пользователем, она оказывается более очевидной или более слышимой, чем те звуки, которые окружают его сбоку и сзади. Таким образом, лишние шумы и лишние ненужные звуки на этом уровне просто-напросто отсекаются. Вот так, если говорить коротко, работает система микрофонов, сложных многонаправленных микрофонов в современных слуховых аппаратах. Конечно же, я повторюсь, сама система, она полностью автономна. Все управляется вот этим сердцем нашего слухового аппарата, цифровым процессором. Перейдем к следующей важной системе. Это система подавления свиста. Почему эта система важна? Потому что любой пользователь слухового аппарата, я уверен, сталкивался с этой проблемой, с проблемой свиста. Так вот, возможности современных цифровых процессоров позволяют разделить сигнал акустической связи, точнее отделить его от общего звукового фона и таким образом выявить и подавить его эффективно. Подавление это происходит различным способом: подавлением усиления в определенных частотных областях, генерацией специального сигнала, который
так называемого противофазного сигнала или противофазной волны, которая подавляет сигнал акустической обратной связи. Ну и, кстати говоря, система микрофонов в той или иной степени тоже задействованы в системе или в процессе подавления акустической обратной связи. Это что касается системы подавления свиста. То есть все, о чем я говорил сейчас, свидетельствует о том, что внутри цифрового звукового процессора осуществляется огромное количество процессов, и эти процессы повторяются многократно в течение короткого промежутка времени, на протяжении всей работы слухового аппарата. Разумеется, подобные технологии, подобные решения не возможны при условии использования аналоговых систем. Именно поэтому аналоговые системы уходят на задний план, и, откровенно говоря, вот в последние 5, 6, даже я бы сказал 10 лет мне все реже и реже приходится встречаться с аналоговыми слуховыми аппаратами. И еще небольшое добавление, небольшое дополнение, я бы так сказал, к вопросу аналоговых и цифровых технологий. Надо понимать, что в аналоговом слуховом аппарате огромное количество вот этих аналоговых компонентов, которые, собственно, заменяют собой сложный цифровой усилитель слухового аппарата. И каждый компонент имеет определенный уровень внутреннего фонового шума. И если этих компонентов много, то общий уровень фонового шума оказывается достаточно высоким. Это один из минусов аналоговых слуховых аппаратов. Ну и помимо этого, каждый этот компонент требует энергообеспечения. Собственно, это, в свою очередь, требует достаточно емкого элемента питания. Все это приводит к тому, что аналоговые слуховые аппараты крупные по размеру, с большой батарейкой, шумные и, если честно, не слишком интеллектуальные. Или можно сказать, что они не интеллектуальны абсолютно, если мы их сравниваем с современными цифровыми системами. Поэтому все приведенные факты говорят однозначно о значительных преимуществах современных цифровых слуховых аппаратов. И в данном видео я не коснулся еще вопросов беспроводных функций, которые также интегрированы в процессор слухового аппарата, и, собственно, их поддержку и реализацию этот процессор осуществляет. Вот это вот небольшое видео, я думаю, очень важно и, может быть, очень интересно для наших зрителей. И, разумеется, если у вас возникают вопросы, если вам интересно, как работают современные слуховые аппараты, в чем заключаются основные принципы современного процесса коррекции слуха, мы всегда рады видеть вас в наших центрах. Наши специалисты обладают значительной информацией в этой области и всегда готовы ответить на ваши вопросы. Даже если речь не идет о непосредственном подборе слухового аппарата, получить исчерпывающую информацию вы всегда можете, обратившись за консультацией в любой из центров Медаудио. Поэтому мы с удовольствием ждем вас в наших центрах.